Здравствуйте. Я вас я слышу. слышу. Причина, а. причина а. остановки. Причина да. остановки это. Проверка документов это не, не причина остановки. Да. А, Покажите мне, где написано. На КАЗе 3 единицы а. не написано, что причина остановки проверка я документов. Есть вид противования. Вот именно, там есть перечень вид Так ты вид вет, противования, не? Е цей відпрацювання біжало та перевірити документи. Тобто це від відпрацювання, да? Відпрацювання, так. до 12 часов у вас еще времени. Сьогодні до 12 відпрацювання. Цільові відпрацювання. Ага, так хорошо, так би просто і сказали. То провірка документу. Ні, ви не сказали, що це цільове відпрацювання. Цільове відпрацювання спро... по, по перевірці На казі три одиниці є таке. така причина для зупинки. Да, є, я це знаю, що є. При... Супинцы, при за Вас зупиняють, проверяют. Ваши документы. Это я знаю, да. Я, так сказав. Я понял. Э, транспортного Я понял. Просто вот инспектор не, звоните, не сказал. Чи ви не перевозите там э, наркотики, оружие, понимаете? Да, ну нет. Э, я теперь полностью дуже, дуже, дуже Я с вами полностью согласен. Чи да, я понимаю. Инспектор, Просто или... я же говорю, что инспектор подошел, представился и не сказал, что какая причина остановки. Что вам надо? Какие документы? Водитель... Водительская. Вот водительская, смотрите. А вот только что ехал, я не знаю, камчик, наверное, какой-то попал или что, да. Ну да, вот ехал, из дома выехал. Не, вы меня не останавливали. Не останавливали. Не. Не, вы меня не останавливали. Не, вы меня не останавливали, я говорю. Техпаспорта у меня нету. Техпаспорта у меня нет. О, это есть. Это есть такое. Это такое есть. Сверяйте. Ой, я открыл. Вы дать а я открыл. Открыть это значит поднять. Ну, ты я же не знаю. Там вот у меня есть такой рычажок. Я открываю все. Я туда не, даже и не лажу свою машину. Другой. Ага, спасибо.